Привет, народ Ютуба! Получил посылку из Сингапура. И здесь у нас SSTV аксессуары для видео. 3,42 оценили. Давайте глянем сейчас, что это у нас. Опа, я уже что-то отчекрыжил. О, хорошо покряцал. Вот такой узорчик. Симпатичная штучка, но уже похряцанная. Вот это, значит, насколько нужно осторожно вскрывать посылки, иначе можно сломать все. Итак, здесь у меня насыпом переходнички. Что за переходнички? Сейчас посмотрим. Получается 4 комплекта, да? По 2 штуки. Так, это у нас все одинаковые, все они у нас кто? Папы. Так, естественно, сейчас я показать это не смогу. Но на запчасти глянем. Два штуки. Сюда паяем центральную жилу, сюда раскладываем оплеточку и обжимаем. Вот нужно кабелек как раз вот такого диаметра, иначе ничего не получится. Вот такое получил сегодня. Полезная штука, скажем, для радио оно вряд ли подойдет, ну хотя для низких частот может и подойдет, для низкочастотных диапазонов, а для ВЧ не подойдет. Все на этом. Благодарю за просмотр, ваши лайки, комментарии. До новых видео. Всем пока.